Авицена был настоящим вундеркиндом. Сын чиновника, он уже в 10 лет выучил наизусть весь Коран, штудировал труды Аристотеля, Эвклида и Птолемея. Впоследствии Авицена вспоминал. Возвращаясь к ночи в свое жилище, я ставил светильник и погружался в чтение или письмо. И во сне продолжал я обдумывать те вопросы, которыми занимался наяву. Такую жизнь я вел, пока не овладел науками настолько, насколько это вообще доступно человеку. Но один вопрос особенно волновал его: можно ли сделать человека бессмертным? В 12 лет Авицена приступил к изучению классических трудов врачей Древней Греции, Рима, Египта и Индии под руководством врача Масихи, убежденного последователя Гиппократа и Галена. К 16 годам Авицена стал отличным врачом. Исправлял искривление позвоночника, удалял камни из мочевого пузыря, делал глазные операции. Всего за свою жизнь Авиценна создал более 400 трудов по астрономии, математике, геологии, философии, языкознанию и даже по теории музыки. По легенде именно он изобрел, распространенный в Средней Азии, струнный смычковый инструмент Гиджак. Но главным его трудом считается канон врачебной науки, медицинская энциклопедия, включившая в себя знания о здоровье и болезнях со времен античности. благодарную память потомков Авиценна снискал, оставив им в назидание свой знаменитый энциклопедический труд «Канон врачебной науки», в котором он переработал и осмыслил предписания арабских медиков. До сих пор эта книга представляет для нас не только исторический, но и практический интерес, потому что в нем сохранились ценные советы мудреца, как прожить здоровую, долгую жизнь. Умеренно и своевременно занимайся физическими упражнениями. Тогда не будешь нуждаться ни в каком лечении, направленном на устранение болезни. Главный труд Авиценны стал второй после Библии книгой, изданной новым способом. В Средней Азии об Авицене до сих пор слагают легенды и поют песни. По легенде, перед смертью он приготовил 40 лекарств, которые могли воскресить умершего. Когда врач скончался, его ученик приступил к воскрешению. Тело старца под действием лекарств становилось все более юным и свежим. Казалось, он вот-вот проснется и заговорит. Но от волнения ученик не смог удержать сосуд с последним сороковым чудесным составом. И тело учителя снова попало во власть Лена и разложения.